меня к тебе очень много вопросов. Давай. Как ты докатилась до такой жизни? Дочь татарского писателя. Все началось очень давно. Я готова к этому вопросу. Она с родителями, с сестрой вместе отдали в ясли. А, это еще с тех пор идет? Я тебе говорю. Это было очень давно. И это было ясли, где были и русские дети, и татарские дети. И у меня там случилась любовь. Как мне мама уже скажет, мне понравился мальчик по имени Костя. Ты ему скажешь, это тот же самый Костя, которым ты там сейчас зажала? Да. Нет, Костя из Петербурга, который мой сейчас, а этот был казанский. Вот, но любовь длилась недолго, мама меня отругала, сказала, что типа так нельзя. В яслях? Да, типа татарские дети с татарскими детьми должны любовь любить. Серьезно? А русские с русскими. Вот. И почему-то сестра очень хорошо помнит этот разговор. Я его не помню. А сестра очень хорошо помнит. И она говорит, вот тогда я поняла, что нельзя. А я не поняла. И с этого все пошло. Вот как глубоко кроет. Ты хотела делать назло? Нет, как можно назло любить? Это не просто не обращала внимания никогда на татар. Вот. Такой момент есть, что мужчины, татары, да, татарской нации, мне почему-то не привлекают. Возможно, это челка? Бобровая? Моя любимая бобровая челка? Возможно. Нет, есть какие-то мужчины, да, которые симпатичны мне, но все равно в моем окружении мужчины и татары, они, надеюсь, они не обидятся, если посмотрят, меня не привлекали как мужской пол. Например, Рустам Нургалиевич. А ешек вакытта? Это наш такой городской снобизм. Нет, никогда с деревенским. Колхозники. Никогда. Поэтому нет. Только из-за этого. А так, что еще? Я не знаю, как так получилось. Ты же когда по улице идешь и встречаешься, начинаешь общаться, ты не определяешь, есть у кому-то шырайында язылған, шел татар, а кімдір язылмаған. И то же самое, то есть, когда я общалась, шырайында татар деп язылғандарын, ничектір миңа не очень, да? На подсознательном уровне. Да. А те, кому язылмаған, как тура келмеген инде. Вот. А былай егеттерге орыс егеттерінде язылмаған, что татар ма орыс. Смотри, среди моих знакомых, например, те, кто топят за мононациональные браки, они даже если знакомились там с противоположным полом другой национальности, они просто не продолжали дальше общаться, чтобы вдруг не влюбиться. У меня всегда получалось как-то необычно, влюбленности мои, и они 100% первый взгляд. Вот оно случилось, и оно случилось. Дальше уже нация, не нация, это беремость. Вот у меня лично так. Если у человека мозги включаются в первую очередь, а потом только сердце, возможно, им было бы легче. Но у меня сначала сердце, а потом мозги. И вообще, может быть, никогда мозги. Никогда мозги не может не подключиться. У тебя не татарское сердце. Ота бермейін, мен именно только татарин излемедім бір қошанда. Не было такой цели, вообще не было цели. Вот, у тебя не было такой цели? Да, не было. А у тебя есть такая цель, да? Поэтому ты вот так вот. Нет, у меня есть другая цель. Чтобы он был живой, чтобы он был дышал. Смотри, если сейчас тебе предложат какой-нибудь матур, удмурт, ты неужели ты скажешь, разворачивайся? Слушай, люди, в принципе, нации — это достаточно такое эфемерное понятие. И люди чисто там по умственным физиологическим признакам не сильно отличаются. Или там, это не зависит от нации, что этот человек лучше, чем человек другой национальности. Да, нам комфортно. Я понимаю, что, конечно, мы по менталитету отличаемся, например, от австралийцев или от канадцев. Менталитет — это тоже выдуманная штука. Все равно, если попробуй съездить в Сингапур, просто съезди в Сингапур, и ты поймешь, что, например, ты с сингапурцем не уживешься, хотя он мусульманин. Это не менталитет называется. А что это? Это просто другая культура. Человек жил в другой культуре. Культурные какие-то эти штуки. А здесь, в России или в СНГ, да, у нас все равно похожий менталитет, похожее культурное наследие, поэтому нет такого супер отличия. Если ты относишься к его нации с уважением, а он к твоей, и вы вдвоем можете, он может послушать твою музыку, ты его, то все очень даже нормально. Тут, наверное, больше даже не про нацию, а про религию. Думаешь? Смотри, чаще всего
межнациональные браки стали заключаться именно в Советском Союзе. Когда не было этого, да? Когда коммунизм, да, нет религии. Когда не так сильно, да, заостряли внимание на религии. Ну, в принципе, была антирелигиозная пропаганда. И дети уже как бы не воспитывались в сознании, что вот я мусульманин там, или я христианин. Ну вот, например, у меня татарин не равно мусульманин. Поэтому я что-то вот как-то к этому тоже не скажу, что религия, если нет религии, то легче было бы. Все равно это идет, вот это вот скрепы такие, что татары только с татарами, русские только с русскими, это от взрослого поколения. Да, более конечно. молодое поколение, оно об этом не задумывается. Конечно же, из-за того, что родители влезают в жизнь молодых, получается так, что в итоге начинаются такие ссоры. Нет, ну их есть... бы не было возможно, да, если бы никто не влезал своими советами. Есть же те, кто и задумывается. Ну, есть же те, кто задумывается. Да, я уверена, есть такие, есть, кто задумывается. Особенно те, кто живут в регионах, те, кто не в Татарстане. Им прям это архиважно. Ну, да. Ну, архиважно тоже. Есть единицы, для которых там архиважен. Есть для тех, кто это... Ну, было бы неплохо, но как бы маржа хатна тоже бара. Не знаю, я просто как окружение, да, относится к нашему браку. Видно под комментариями иногда у нас под видео оставляют то, что там типа, ты там с голыми плечами, наверное, это там русский муж на тебя так влияет. Да, русский муж каждое утро тебе говорит: одень вот это платье, закрытое платье не одевай. Он так и говорит, конечно. Видишь, подписчики все знают. Они все чувствуют, да. Ну вот, и это незнакомые люди так говорят. И как бы к этому можно спокойно относиться. Когда мы начали встречаться с Костей, он на вторую же неделю, если не ошибаюсь, познакомил его с родителями меня, и они меня очень хорошо приняли. Потому что бабушка Кости очень говорят, я с ней была не знакома, очень хорошо говорила на татарском, потому что жила в Татарской Слободе. И так как она хотела дружить тоже с детьми, и в детстве ты быстрее учишь языки во время игры, да, она очень хорошо говорила без акцента, вот, на татарском. И как бы окружение все татарское было, все жили в уважении. А у меня родители, они все-таки очень такие, потому что, опять-таки же, татар. Ну, у тебя родители, да, связаны с языком. И когда там выясняется, что вот аларның қызы урысқа келіп шыққан, аларның қызы да урысқа шықса енді. Вот такие, знаешь, с причитанием. И они капают на мозги моего отца, меня айтмеши, это я это беру. И, конечно, папе неудобно. Я его очень хорошо понимаю. И он из-за этого хочет, не хочет, там, чувство какое-то испытывает неприятное. Поэтому мы с Костей они познакомились, наверное, через 5 лет. Понимаешь, какая огромная разница? То есть я познакомила Костю только через 5 лет. И мама все говорит, это страсть. Слушай, я нашла много интересного про межнациональные браки. Расскажи, мне прям любопытно. Ты же прям написала в чате. Ну, потому что я искала. Потому что я не люблю разговор на эту тему. Начнем с того. Но оно же ведется только среди татар? Нет. Ну, имеется в виду только вот, среди удмурт, среди чуваш. Да. Русским все равно. Потому что они же пропадают, а малые народы пропадают. Ну да, проблема же именно в этом. Оказывается, вообще были запреты на межнациональные браки. Да, в Третьем рейхе запрещали межнациональные браки, но до этого США запрещали межнациональные браки. Между индейцами, что ли, и чернокожими? Ну, в принципе, с другими. Только англичане с англичанами. Испанцы с испанцами, итальянцы с итальянцами. Да. В Великобритании то есть даже, когда это уже была Америка, с ирландцами нельзя было заключать браки. То есть это было на законодательном уровне. И в СССР тоже были запрещены браки, но там были запрещены браки с иностранцами. То есть, если ты СССРовец, то все хорошо. Ну, а кто еще? Ну, допустим, если ты татарин, который живет на территории СССР, ты как бы без проблем. А если ты там уже татарин австралийский, то на татарке Советского Союза, это с 47 по 53 год, ты бы не смог жениться. По медицинским показаниям, как ты думаешь, дети от смешанных браков, они в плюсе или в минусе? Я считаю, что в плюсе. Почему? Потому что
Так хочется верить. Нет, мне кажется, это логично. Они из разных концов, да, получается, у них ветви не пересекаются. Генетические болезни, они как бы есть вариант, что они не совпадут. И тогда... Ну да, когда если это близкие семьи, Да, это да. конечно, больше вероятность. Но на самом деле есть большой минус у детей у смешанных браков. Им очень сложно найти донора костного мозга. То есть простому человеку трудно найти донора костного мозга, а у этих шансы просто в разы уменьшаются. Интересно. То есть, если бы была одна нация, то было бы лучше, да, то есть для костного мозга. Ну, надеюсь, медицина шагнет вперед, и они начнут уже делать 3D-принтере костный мозг. Если бы это так работало. А в период существования СССР какие нации между собой чаще всего заключали браки, как ты думаешь? Ну, русские с С кем? украинцами. Да, это первое место. На втором. Ну, потому что они вообще близко. Да. Там вообще... Ну почему-то не с Как у нас- белорусами. Как у нас татары с башкирами, к примеру. Это Да. было бы очень логично. Это уже практически, считай, не межнациональный Вообще, брак. вообще не межнациональный брак. Междиалектный. Кто еще? Да. На втором месте, как ты думаешь, русский с кем? Не белорусы, да, получается? Нет, тоже? нет, Даже не белорусы. Татары, что ли? Татары были на третьем месте. Да ладно? Да. 10% всех браков были между русскими и татарами. Что ли? А русские с русскими, получается, второе место, да? Или нет? Межнациональные браки. межнациональные. Ну, комсомольники. Тема подкаста, если что, межнациональные Комсомольники. браки. Евреи. А евреи это нация, да? В принципе, в татарское общение относились с осуждением, тем более, когда татары очень были привязаны к исламу, не так сильно. Сейчас мы не так сильно привязаны к исламу, а раньше даже же самоназвания татары не было, были магометаны все, были мусульмане все. Вот смотри, в начале 20 века житель татарской слободы, Ибрагим Айтуганов его звали, он женился на русской девушке. И представляешь, что ему пришлось сделать из-за этого? Вот он живет в татарской слободе. Вот он купец, он не последний человек, не просто какой-то работяга. И он женился на русской девушке. Принять христианство минимум, наверное. Ну нет, зачем ему принимать христианство? Знаешь, что ему пришлось сделать? Что? Переехать в другую часть города, потому что единоверцы осудили его женитьбу. Гәҗиттә язып чыккан Фатих Амирхан, Даже. хатта, гафу итегез, хатта язып, гәҗиттә это другая история. Хатта язып чыккан Фатих Амирхан, это писатель Фатих Амирхан. Это мелкое событие, но для татарской молодежи черное событие. Прикинь, это такое общественное осуждение, и вообще с какого, извиняюсь, хрена общественность лезет в мой брак с кем-то? Вот этот вопрос меня вообще никак не может... Типа, это же мой выбор. Конечно. Не вам с ним жить. Вообще расслабьтесь. Вообще расслабьтесь. Но видишь, люди переживают, чтобы сохранился татарский язык. Так сохраняйте. Ты тоже должна в этом участвовать. Так я уже участвую. Можно я и там, и там? Ты знаешь, что у нас перепись будет вот в этом году, в следующем году, а до этого перепись была в 2010 году и во втором. Вот между этими двумя переписями во втором и 2010 году количество носителей языка на 1 миллион сократилось. Это все из-за таких, как вы. В этот раз будет на 2 миллиона. Из школы отменили уроки. Тем более, мектептен да тил киткеш, надо же в семье сохранять. Когда я начала встречаться с Костей? Ну вот это вот очень глупо говорить, что, например, син татар тілі үшін яны бересің, а өзің русский кішімен ұйықтайсың. Извините, так получилось. Одно другому не мешает. Да, вообще не мешает. Не, у нас были по этому вопросу терки, да, но мы, опять-таки же, спрашивают люди, да, меня там в комментариях, в директе тоже, как вы к этому пришли, как вы вот, ну, остаетесь дружной семьей, хотя ты там активистка, ну, по крайней мере, я так пытаюсь себя позиционировать, что я активистка. Ну, мы поговорили. Был долгий, местами неприятный разговор, но потом мы пришли к тому, что мне это важно. Я говорю, твоей женщине это важно. И я не прошу тебя стоять со мной вместе там, да, на этих баррикадах с плакатами. Не стой, просто не мешай, и все. А представляешь, если бы он тоже был активистом, но за русский язык? Я бы с ним стояла. Могла бы быть такая семья? Я бы с ним даже стояла с плакатами, понимаешь? Потому что одно другому, опять-таки же, не мешает. То есть ты и за татарский, и за русский язык? Да, я говорю, вот женщина, учительница по русскому языку, которая жаловалась Путину, что люди не могут, там, нету нормальных книг на русском языке. Костя слушал с такими глазами, он тоже переживает.
ему прям говорит, да, действительно, мы тупеем, мы пишем с ошибками, ему это тоже болезненно. Но пока, вот, чтобы постоять со мной тоже, да, за татарский, он не может. Вот я сейчас об этом подумала, почему вообще противоборствуют эти два языка? Почему? Допустим, у нас, да? Да. Почему именно нужно, это должны быть разные стороны баррикад, можно поддерживать и татарский язык, и русский. Я вот за то, чтобы русский изучали в школах, я не против. Я не против, чтобы татарский изучали в школах. Вопрос, да? Это вопрос, да, у меня это вызывает вопросы. Я тебе сейчас расскажу историю про моих любимых якут. Ну-ка. Не история, а статистика. Смотри, в соответствии с, опять-таки, мы на перепись населения прошлую опираемся, 2010 года, этнически разнородных пар было 12%. В принципе, не так много, как будто бы. Как кажется, да. Да. И чаще всего в моноэтническом браке состоят якуты. А как ты думаешь, кто еще там есть? Блин, я не могу вообще статистика, я это как Ну, кавказские народы. Да ладно. Чеченцы и ингуши, Ага. и почему-то калмыки. Ну, почему-то, возможно, в Калмыкии живут только калмыки, а они из-за пределы Калмыкии не выезжают. Ну, может, ладно, вот тоже какое-то есть такое пренебрежение, что только должны калмыки с калмыками. Почему их все меньше и меньше становится тогда? Ну, и они еще не размножаются при этом. Типа они женятся, но не размножаются. Но чаще всего вступают в смешанные браки, знаешь, кто? Мордва и коми. Вот беспринципный чувак. Главный аргумент тех, кто выступает за мононациональные браки. Имештер тіл сақлана, культура сақлана, дин сақлана. Типа мы вот это все сохраняем в мононациональном браке. Истории из моносемей, где они говорят, уж лучше на кубрек иренси. Да. Да. Вот кто это? Куча семей, просто можно выйти на улицу, куча примеров того, как и отец, и мать татары говорят, улам, иди сюда. Казанка? Казанка, да. Куча же таких примеров. И смысл от того, что у них мононациональный брак. Ну смотри, в мононациональном браке, в принципе, не так много вещей, за что зацепиться, да? За чем можно поругаться и на основе чего можно развестись. Типа там культура более-менее у тебя похожа, ты тоже ешь шпишмак и чак-чак, пьешь чай, кто-то из пакетиков, кто-то... Ну да, видишь, опять-таки же это я думаю, что, наверное, это надо на берегу до свадьбы такие вопросы решать. Что мы будем есть? Что ты любишь? Что ты будешь ли это терпеть или не будешь терпеть? Не будет ли тебя это раздражать? То, что я там, если вдруг кашина мазухай, да? Будет ли он согласен каждый день, что ты синий клап коласың, кімдір сағат 3-те тұрып, хочешь не хочешь, сосед тебя по кровати разбудит, например, да? Готов терпеть твой любимый человек? Готов. Он терпит. Не готов? Не готов. Если он заранее вот это все мелочи не обговоришь, то уже в середине это будет большими скандалами превращаться. Вот, и опять все сводится к терпимости и к тому, что нужно просто разговаривать друг с другом. Да, и не впускать родственников. Ладно, общество кры-кры, это что не поделаешь, просто на общество не реагировать. Но просто родственники имеют такую власть все-таки над нами капать. Ты не можешь их просто убрать из своего окружения. Нет, если очень сильно бережешь свою семью, конечно, ты уберешь. Даже своих близких родственников, если они неправильно тебя не ту степь тебя заводят. Но благо миним хатьянилерим, они такие, главное, счастливы. И видят, какой Костя там, да? Но видишь, ты все-таки смогла пойти в какой-то степени против своей семьи. Многие не могут себе этого позволить. Им приходится жить с татарой. Вот она его всю жизнь ненавидит, зато он татарин. Да, и вот это самое обидное, потому что когда даже мы с мамой разговаривали, она говорила всегда мне, у русского будет 50 баллов впереди, там, да, а у татарина 0 баллов, никакой. Но из-за того, что он татарин, у него 100 баллов сразу же, понимаешь? Чтобы понравиться моим родителям. А у русского сразу минус 50. Понимаешь, даже если он намного круче. Потому что он русский. Не знаю, я считаю, что это зашоренность, это то, что люди живут в своей коробке, не готовы открыть вот эти вот туннельные мышления свое, впустить, что возможно что-то по-другому. Вот. Надеюсь, что таких семей, которые будут понимающие и слышащие своих детей, да, будет больше. Потому что я знаю, что вот ингуши, опять чеченцы, никогда в жизни, это позор для их семьи. У нас тоже, возможно, так же, у меня уши начинают гореть, понимаешь, и щеки гореть начинают. Габдельбари Баттал. Как он посмел сразу сказать? Он написал такую статью в 1909 году. После революции 1905 года
увеличилось число смешанных браков между татарскими юношами и русскими девушками. Даже. То есть не девочки нормально еще сидят. Да, а также польками, француженками и еврейками. И что он предлагал? Что сделать, чтобы этому противостоять? Закрыть... Гиммлерге, наверное, Гитлерна, нет? А как? Организовать достойное образование для татарок, чтобы оно было не хуже, чем у юношей. Почему татарские парни тянулись к девушкам другой нации? Они были интересные? Да, во-первых, они были интересные, общаться. а во-вторых, татарские девушки, из-за того, что они были мусульманки и воспитаны в очень строгих традициях, они не шли на контакт. И в основном это было замужество вслепую. Да. Ну, кто-то там мог переписываться. Но, во-первых, если она не умеет писать, и, во-вторых, если она браскаюлага житмейкен, у всех хат язмайшак, она тебе письмо не напишет, ты с ней никак не сможешь общаться. И поэтому они выбирали тех, кто был немножко образованнее. Такое я встретила в 2010 году, когда ездила в Индию, а я ездила в Индию. И у девчонок индийских тоже такая же проблема. Они сидят дома, они там 7 классов образования. Это еще тебе повезло, если 7 классов образования. Все, они сидят, смотрят сериалы и сидят, расчесывают свои длиннющие волосы. И они наискучнейшие. Они с ними ни о чем не поговорить. И они к нам приходили и говорили: девочки, научите нас говорить с парнями, потому что мы не знаем, какие темы с ними говорить. И мы, говорит, понимаем, что они к вам тянутся. Ну, во-первых, там, мы отличаемся от индусских женщин, мы светлее, и им это уже прикольнее было. Но с другой стороны, я понимала, что вот да. Все. Сиди, я сам открою. Вообще, там тишина, там просто... Даже обезьянки? Там все. С ними очень. И понимаем, что вот это вот пробел в образовании. И не только образование еще, а им не нужно химию, физику им давать. Им нужно объяснить. Кругозор. Да, как в банк, там, да. В баню? В банк сходить. Ну, кстати, это тоже вопрос. И тоже надо этому учить их. А потом, как в аэропорту купить билеты, например. Они вообще ничего не... Понимаешь? И, конечно, с ними неохота быть. Это понятно. И я думаю, что Габдель Хандалы, Баттал, он прям правильно рассуждал. Это хорошая идея. Да. Девчонок... И Айнур тоже же говорит, что очень важно, чтобы татарские женщины, татарские парни, которые самые они должны быть самыми крутыми, самыми сексуальными, самыми там образованными, и чтобы к ним тянулись ребята. Но бобровая челка. Я тут недавно, как раз-таки по нашему проекту, искала меценатов татарских, которые вот в конце 19-го, начале 20 века. Для примера, да. Да, и одна из таких семей – это семья Акчуриных. Они жили в Симбирской губернии, сейчас в Ульяновской области, и были достаточно там известными людьми, строили медресе, мечети, в общем, на все это спонсировали. Так вот, у сына, как бы вот этого родоначальника этого семейства, случилась любовь. И даже как бы не с равной себе по социальному статусу, а с крестьянкой, Василисой. Как прекрасный. Васюля. У них даже дочь Александра родилась, то есть они не были в браке, но у них родилась дочь, и они ее назвали Александрой. Самого его звали Якуб Акчурин. Якуб. И где-то они... ты свернул не туда. Вот у них в 99-м году родилась первая дочь, и они только через 11 лет смогли зарегистрировать брак. На тот момент у них было уже 6 детей. То есть все 6 детей были рождены вне брака. А это, на минуточку, 1910 год. Какой вне брака вообще эти дети? Они даже не признавались обществом, в принципе. Но они их родили. Так вот. Сколько раз был секс, столько детей. И в итоге они заключили брак по лютеранскому обычаю. Вот. И при этом жениха записали как магометанина, а невесту как евангелическое лютеранское исповедание. При установлении собственных детей, то есть им же нужно было как-то этих детей себе приписать, вот они их родили, через 11 лет женились и, установили своих собственных детей и дали письменное обещание, в котором было написано, что они будут воспитывать детей исключительно в православной традиции и никоим образом не будут совращать в своей религии. Вот так. Только после такой вот записи им разрешили зарегистрировать брак. Слава богу, у нас уже нет таких вещей. Мне кажется, все больше и больше мы наконец-то... А может быть, если были бы такие вещи, то тогда бы и было больше мононациональных браков, и язык бы сохранялся, и культура. Мы же не проверим это.
Мы же это не проверим. Ну да, может, история не может, знает да. сослагательных Да, наклонений. может, не может, мы не можем это проверить. И обвинять тех, что вот у тебя ребенок метис. В Индии тоже не любят детей смешанных. Вот как Там в вообще Индии? по кастам даже нельзя. Да. Там же вообще жесть. Да. Но это вообще, и опять-таки же из-за необразованности. Если бы они были более образованными, больше путешествовали, видели больше, Да. они бы намного лояльнее относились к Вот, этому. и также, если бы татары не открывались бы миру, у них было бы много мононациональных браков, ну больше, чем сейчас, 100 пудов. Но надо же как-то развиваться, нужно как-то с остальным миром взаимодействовать. А раз ты открываешься другому миру, то значит и от межнациональных браков никто не застрахован. Ну да, но опять-таки же, я думаю, что когда люди находятся в таких межнациональных браках, именно вот, ну, как я, там, Сумбел Гафарова тоже, да, она Сумбику Кшерня, вроде бы татарлар очень yazalар, там, или что-то делают, активисты, но у них там пара из другой нации, они все равно еще ярче, еще громче пытаются что-то делать. Ну, Это не прям- все. Ну, нет, не все, я говорю, вот все равно есть такой вот показатель, что ты начинаешь, ну, понимать, насколько важно и про свою нацию не забывать. Смотри, такой еще вопрос. А Түркия халықтан болған кішіге, если человек из тюркских народов, то татарка, например, и кто-нибудь, типа там казах, не знаю, узбек, азербайджанец. Что это? В чем вопрос? Как ты к этому относишься? Вообще, это очень... Хорошо, как к этому отнесутся наши зрители? Почему с русским это сразу нет, а многие, в принципе, типа согласны на брак с тюркскими? Потому что почему-то люди ассоциируют русских с Иваном Грозным и то, что Аллар завоевали. Этот русский, который сейчас русский, у Ивана Грозного и Харефа Иванова. Вообще нет Ивана Грозного, да? Но люди ассоциируют, и им кажется, они нас завоевали. Да блин, он там, тут он при чем? Он ни при чем. Так и мы-то при чем? Нас тоже как бы завоевали 500 лет назад, все 1000 раз Не поменялось меня же уже. завоевывали. Я родилась уже вот в завоеванной территории. Я уже тут с ними. Я уже живу в мирное время с этими людьми. Я не собираюсь ходить там 50 на 50. У нас в Казани 50 на 50. Невозможно. Как можно? Ты определишь на глаз. Прочитать, что мне написали. Вот часто тебе пишут про то, что ты замужем за русским, а сама яркая татарка. Обычно осуждают. Осуждают. Как назвать общих детей? Как хотите, не спрашивать у родителей. Ну, блин, это же дело семьи, наверное. Можно договориться. Столько имен в Ну, мире. видишь, я, например, наивный кши, не знаю почему. Я вообще имена к нациям не отношу. И если мне какое-то имя нравится, и оно может вообще быть не про Ну, вот татар. Александр. Нормальное Не, имя. Александр, вот оно прям русское имя, да, там Иван тоже русское имя, Петр. Ну, вот такое, чтобы прям... Ты так пренебрежительно говоришь, Пети, нормальные люди. Нет, я не пренебрегаю, я чисто голосом даже, может быть, моих родственников даже говорю. Типа, вот так, возможно, ну, ты крывинды, не надо, да, называть, но как бы подыскать такое имя, которое вообще никого не должно трогать, там, Да. Амазония. Не знаю. Кстати, накидайте имена вот такие вот нейтральные, которые могут подойти и узбекам, и русским, Смотри, и татарам. пример и тебе кыргызам. мононационального брака известных людей на татарской эстраде. Есть Гузель Уразова с ее мужем, которого никто не знает, как зовут. Ильдар Хакимов. У них старшую дочь зовут Эллария. Ага. Вот. А что, татарские имена закончились, что ли? Но, скорее всего, их тоже очень сильно осуждают за это. Да? Потому что они захотели, блин, чуваки захотели так назвать свою дочку. И этой дочке мучиться с этим именем много лет. Ну, люди называют детей Серафим сейчас в наше время. Ну, блин, Серафим. Да, кстати, честно, что на с вами улице не можно так, да? это услышать. Очень тяжело. Но это все равно невозможно лезть, непонятно, почему он так назвал свою, он так хотел. Тебе ребенок стукнет 14 лет, 16, 18, идешь и меняешь свое имя на то, которое тебе самому нравится. А в каком-то плане Серафим может быть даже лучше. У татар есть вообще бзик, у татар и еще и у башкир тоже, бзик на очень странные имена. Например, Ну вот у вот. нас в деревне был Рекорд. Рекорд обязательно, транзистор. Были брат с сестрой Дизель и Дизеля. Прекрасно, Дизеля. Дизеля еще более, но Дизель, что? Вин Дизель. Татары очень любят же еще интернациональные имена, типа Марсель, Рафаэль, И Руслан. они же стали уже татарскими. Диана. Они стали татарскими. Вот сейчас женщина, как там, Чудо-женщина. Ее же Диана зовут.
фильме марвеловском. Наверное. И Костя такой говорит: о, татарское имя? Да. Я такой: ну вообще татарское, она прям супер татарская. Ну вот татары, а может быть это и есть отголосок межнациональных браков, когда выбирали такое имя, которое и не русское, и не татарское? Скорее всего, так и есть. И еще нет, еще такое, вот как у якутов тоже. Хочется принадлежать более крутой нации, поэтому ты называешь своего ребенка так. Поэтому же у них почти не было имен своих, называли русскими именами. Они же из-за того, что их крестили, так называли свои. Ну и тем более. Сейчас они уже возвращаются к своим Да, именам. это, вот, видишь, они тоже соскучились по своим контур-массажем торта, они начали потихонечку к этому возвращаться. И это нормально. У тебя есть что-нибудь еще из того, Вот про то, тебе что прислали? мне прислали, девочка написала, что всю жизнь она была против межнациональных браков, она за это топила, всем даже в комментариях писала, там, типа, какого черта ты там Вышла замуж за американца. И она сама вышла за русского в итоге. Не осуждай, неосуждаемо будешь, скажу я тебе. Тормош, ты не можешь это Вино роскошная шагаргай индеды. Вот, да, такая жизнь. И хочешь, не хочешь, ты не можешь ее проконтролировать. Я все-таки настаиваю сделать этот подкаст интеллектуальным. Давай. В каких произведениях можно прочитать про межнациональные браки татарских? Один из моих любимых – это, конечно же, «Хаят». Я всем советую почитать. «Хаят» – это супер произведение, оно очень легкое, быстро читается. «Хаят» и «Михаил» про их любовь. Там Хаят влюбилась в русского... И Михаил тоже не отставал же. Ну, Михаил тоже не отставал. Ну, как бы Хаят же вокруг нее все это разворачивается. Да. И чем закончилось, мы не скажем. Ну, чем могло закончиться? Они родили Александра. Я еще одно произведение нашла. Петра. Гуяз Исхаки. Ул Илян Маганида. Да, кстати. Он еще не был женат. Да, в общем, да. там татарин влюбляется в русскую вдову и живет с ней с такой задней мыслью, что типа, ну все равно я когда-нибудь женюсь на татарке. Да. Вот, там все кончается не так, как в Хаят. Поэтому его тоже можно прочитать. Не, Гуяз Исхаки молодец, хорошее произведение тоже. Ну, но «Хаят» у меня это одно из самых любимых. Ну, Хаят это прям такой знаковый, его всегда приводят в пример, когда говорят про межнациональные браки. Ну, там потому что прям все метания татарской женской души. Вот про то, что там самое это удивительное, что при татарском мужчине она должна была быть скромной, а при русском ей можно было быть какой хочешь, потому что никто и не ожидал, что у них может что-то случиться. И даже если что-то случится, ничего дальше бы и не продолжилось. Из-за этого им разрешалось больше общаться с русскими парнями. Вот. Так что так. Что, мы будем делать какой-нибудь вывод? Я уверена, У меня что... вывод один. Я уверена, что вот те, кто против национальных браков, они посмотрят вот этот наш подкаст, да, послушают и не поменяют свое мнение. А те, кто и так лояльно относился, они скажут: да, вот, девчонки поболтали, девчонки тебе правильно сказали, молодцы. А я не хочу менять их мнение. У меня только одна просьба есть. Ну, не лезть в личную жизнь других людей. Зачем? Ну да, что это может быть? Это от скуки? От неуверенности зависти, в себе. От неуверенности в себе. Вот такие вот. Я так это оправдываю. И еще из любви. Вот бывают такие гиперлюбвеобильные люди, как мне сезнаванлым, но ахардан, там не будете кусать локти, и мне уже заранее вас так жалко. Там столько Пожалей себя. столько у них страданий, состраданий ко мне, что типа я все. Зачем? Во-первых, зачем тратить свое время, свою энергию и свои эмоции на другого человека, которого ты видел только на фотке в Инстаграме? Ну да, я вот ей написала, этой женщине, там типа, мига мында қорғалар керек ме? И она на меня так обиделась. Что Я бы тоже обиделась. Что за қорға? Я говорю: ну сіз мені қорғайсыз. Я говорю: мен мында қорғалар керек ме? Она такая: сіз маған шешкенін білесіз ме? Соны тем более айтамын. Саған шеш болса, саған қуып еш болса, тығылма, тем более айтамын. Ну вот я не могу. Возможно, у людей есть какая-то личная драма. Да, скорее всего, они свой опыт на меня перекладывают. Может быть, у них там дочка или двоюродная тетя была замужем за каким-то русским, который бил ее, изменял, пил там. И да, действительно, надо таких женщин спасать, вытаскивать из таких семей. Но если татарин бьет, пьет и все на свете тоже. Туз, үз милләтең, сен қоя елейсің. Зато бір тілде сөйлесесіз. Бірге. Қартайған күнде бірге мәчеткә йөрерсез.
Есть чем заняться. Аллилуйя. Есть будущее. Вот, короче, так. Если люди счастливы, если неважно, какой у них, какая нация, главное, что у них есть внутри, в семье какая-то договоренность, и они вместе идут. А общество, оно должно уже просто расслабиться и принять. Да? Пришли те времена. Это какой? Это же мы не при Гитлере живем. Слава богу. Зиговать не буду. Ну и как бы тоже нужно понять, что от того, что ты напишешь другому человеку, что ах, какая ты стрёмная, ты вышла замуж за русского, человек не пойдет и не разведется на следующий день. И даже через 2 дня не разведется. 150 человек напишут. И что? А вдруг я задумаюсь? Просто всех в бан. Все летят. Нет, на первое время не писали, а потом сейчас уже вот года 2 мне никто не пишет. Ну, все, кто хотел, написали уже, потому что сейчас новые люди. Все уже в бане. Сейчас новые люди начнут писать. Надеюсь, нет. Надеюсь, люди, кто нас действительно слушает и смотрит, они уже расширили свое сознание. Хотелось бы. Значит, ты выйдешь за русского. Никто от этого не застрахован. Ни одна нация от этого не застрахована. Ни одна нация не застрахована от этого. Любого алсу может выжить. Любого. Так что не Гитлер. Это самая лучшая концовка.